больше не на кого. А я не расстраиваюсь. Я только сказала то, что есть. На Бога надежда. Больше ни на кого. И зацветут вишни на нашей земле. И деревья будут цвести. И будем мы жить здесь. Слышите? Все. Вылетела полностью. И дверь вот они сняли, она вогнула. Получается. О, вон она сзади Ее сюда выгнула. Вылазили через этот дверь, выгинали под низу. Она зажала нечей. этот. А я в окно выгнал. Что, и знаете, может кто-то из с... да, соседей подтверждал? так, на четвертом поверху. Там жінка а в мужа на да. Днепро відвезли. Жена в шоке, и я в шоке. Ну и кажется, короче, мы остались без квартиры. И балкона, и ни кухни, ничего нету. Я, допустим, жена э, живы-здоровы. Пока, в добрый час. Но жена получила стресс, так нормально, что ж. Мы же привыкли с 2014 -го года лупать от нас.